<ing> и... Всем привет, друзья, зрители моего канала. С вами я, Джагер. И до да, следующий день недели очень многое изменилось. Я свой канал. И две недели выходили видеоролики. Вы наверное спросите, Почему же не выходили две недели видеоролика? Две недели. Я был на море, я отдыхал. Да, представляете, я был на море. И... Что же я такого сказать, что нас распаковка? Ну, нет не полная распаковка. Ну, потому что я хотела поиграть, Ну, я уже распаковала. Вот такая игрушка. Он, вы сами видите, сами видите. Ну, давайте приступим к детальнейшей, при детальнейшей разборке этой вещи. Полетели. Вот я взял у вас. Я все уже подготовил, и это такая вещь э -э, Trich Worm. Э -э, за сколько я купил, точно не знаю, но, он, но она не а, очень м, такая дорогая. И чем прикол, что это вот такой червячок как вы видите. Вот вот такого у меня салатового цвета. И наверное вы заметили, ну внимательные зрители, что он, он идет на леску. Видите, леска. <сос> я для, изначально он шел в комплекте без этой, этой булавочки. Но для удобства я сделал, потому что все фокусы, кстати, кто не знал, это вещь для фокусов. И все фокусы с ней делаются специально на натяжении э, Поэтому, чтобы это все делать, мы берем, открываем вот эту открываем и прищипываем себе на штаны. Примерно так это все будет выглядеть. Давайте видите? вот чуть же, ну, это так, ну, вы видите, у меня на проволоку идет, вот здесь, да. на леску точнее, видите, вот. Нам, наверное, и не видно, вот она. И сейчас я вам покажу первый фокус, который с ним можно сделать. Это, как вы уже видите, я выделываю, что он упал, упал за, типа, ползет к вам. Это очень просто сделать. Вы просто видите леску и подсекаете ее так. Не нужно, чтобы чтоб он постоянно типа, ну, что-то наподобие по вам. Я так все перебираете, подсекая постоянно м, тю, э, эту леску. Постоянно. От, вот такой у нас первый фокус. Второй фокус как же сделать ну типа что он стесняется Видите? посмотрите примерно так он меня стеснительный очень стеснительный это очень просто сделать есть, вот э, вот эта леска мы берем э, ее вот так вот, вот ой, посмотрите вот сам это червячок а вот э, леска и мы берем это все, сжимаем в ладони. В а, да, это э, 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 а, э, та, э, Так, чтобы оставалось немного свободного пространства. И протягиваем руку. Из-за того, что у нас леска под натяжением, она его хвостик, э, носик, тянет обратно. И возникает такая иллюзия, что он стесняется. Стецня, стесняется. И можно так очень прикольно поприкалываться с друзей и проделать кучу всяких фокусов. И все фокусы с ним делаются на натяжении, резко, ну, как вы уже, наверное, поняли. у нас, я его купил, кстати, на море, не в моем городе, в моем городе его не продают. Но, но, я его нашел на Алиэкспрессе. На Алиэкспрессе он такой, даже довольно такой дорого, около двух долларов. Хотя у нас он дешевле, намного дешевле. Поэтому рекомендую всем куплять его, находить в своем городе, заказывать его или куплять, кому как удобнее. Ну, это очень классная вещь. Можно так снять стресс. И же пок показывать всякие фокусы. Можно сделать что-нибудь типа прыгать между пальцев, лазать. Видите? Посмотрите, у ну, меня между пальцев пролазает. Видите? Такая классная вещь. Очень классная. Кстати, э -э можно делать только... Ну, с него можно быть Вс ⁇ сделать. Вот, например, например, возьмите так с... И завяжите в узелок. Вот, уз узелок. С него можно делать все. Хоть самолет оскриливает. Ему все равно. И, кстати, перед э, окончанием этого видеоролика хотел бы вам порекомендовать один очень интересный канал. Ну, пока что без видео, конечно. Но без, без видео он из-за того, что его владелец сейчас на море. И он не может записать видеоролики. В принципе, как я не мог записывать видеоролик из-за того, что на море... То... Поэтому я просто ставлю ссылку на его канал и буквально до... 100% где-то после 1 сентября э, будут выходить видеоролики, возможно, даже наши совместные, потому что он мой друг, друг. Поэтому, если вам понравился данный видеоролик, э... О, кстати... Кстати перед, окончанием, кстати, перед окончанием я хотела бы вам показать вот эту упаковочку. Здесь была, такая пластиковая чашечка, в которой держался сам этот червячок. И на обратной стороне есть инструкция, что как с ней можно делать. Здесь все детально нарисовано и расписано. Это, конечно же, англиязычная версия. Но вы можете найти еще у себя русскоязычную версию под названием Пушистик в баре. Вроде бы, вроде бы как-то так она называется. Но лично я думаю, что лучше выбирать аналогичную, а кстати, она с трех лет, как вы видите. Также вы можете ее давать кому угодно, но я своему племяннику ее пока что давать не могу. Кстати, кто не знал, у меня есть племянник. Но ему еще даже не один, поэтому ему эту игрушку пока что давать нельзя. Но его можно даже вокруг этой вот... Э, вот, видите, с ним, с ним, можно делать все что угодно. Хоть, э, хоть не знаю, но я уже все расскажу. Но только минус того, того, что здесь вся инструкция на английском языке, языке а у меня английский, э, ну, мягко говоря, плоховастенько. А вот очень хорошо мне идет э, с руки. Ну, вообще ну я уже не в ту сторону пошел рекомендую всем, очень классная вещь. Кстати, все на вас еще, еще будут сверстать, сверстать внимание в маршрутках, тренейбусах и все таком. Потому что я ехал за этой игрушкой и по мне где-то человек 7-6 подходили и спрашивали, спрашивали, где я это купил, что, что, это такое, как мне играть, и почему он не падает. Если хотите привлечь к себе внимание, покупайте этот твич 200 200 ворм вот на этом можно, думаю, заканчивать данный видеоролик. Также, если вам понравился этот видеоролик, чему не подписаться на мой канал, не поставить ему лайк, ссылка на это на канал моего друга на вот это чудо будет в описании. Кстати, лучше не заказывайте его. в может эта ссылка на это чудо не будет, просто, просто рекомендую вам эту вещь. じゃんバイバーンじゃん